речь идет о боестолкновениях, армия должна защищать мирных жителей любой ценой. Через короткую паузу обсудим, почему после расстрела редакции журнала «Шарли Эбдо» одни выходят на марши против терроризма и в защиту свободы слова, другие протестуют против надругательства над своими религиозными чувствами. И какие угрозы несет это противостояние. А пока реклама на канале «Россия». На этой неделе очередной